Йо-йо-йо, привет, народ! Это кто это идет? Ну, конечно, это я. Вы все любите меня. Я для вас залезу в бак, я для вас дразню собак. На одной ноге стою, 3 часа не устаю. Я из лужи пью водицу, 10 дней лежу в больнице. Съел подряд 42 пиццы и опять лежу в больнице. Я придумываю танцы, постоянно хрущу пальцем. В гаражах нашел коробку и устроил распаковку. Плачет девочка, снимаю, я ей танцем помогаю. Вроде двигаюсь я бодро, но нет ни лайков, ни просмотров.